Тут интересно тоже музей Сабиа Пирогова, Ариналин Драйв, машин, куча, туча. Ну, и люди выглядывают отовсюду, всего где можно. щелочки машины, лестницы даже, дробеды видел. Ну вот тут старт дают и туда дальше по юности вверх до перекрестка с Андреем Ой, ой, еще тут огонщик. Под впечатлениями. Так что интересно, прикольно, но я выдержал, может меньше, получасик. Полчасика. Шум, гам, конечно, интересно, прикольно, но уже не для меня так недостаточно велосипеда. И Отправляешь на своем ровере дальше. Рыбалка, поплывочек. Коля уже ждет на плитах. Клево нет, но, говорит, приезжай. Поплаваешь, подышим воздухом. Так что благодарю организаторов Андрей Кольчинский и команду. Классное мероприятие, интересное, прикольное. Просто супер. Ну и это в первой все, не знаю как. Про губу. Может на следующий год говорят планируют раньше во Львове, в Одессе, на аэродромах такие мероприятия были. Так что я думаю, что если люди хотят, умеют, знают, проводят такие вещи. Хотя многие, конечно, против, читал, слышал отзывы в спальном районе, дома, люди, пожилые люди, дети. Есть такое. Но если вызывает интерес, я думаю, на день ничего это ущерба сильного вам не принесет. А коль это еще и зарабатывание, и помощь нуждающим в этой ситуации. Поэтому это, я думаю, что пусть будет. Хорошо, дорогие, благодарю, счастливо, и Орешка отправляется дальше. К новым путешествиям, к новым велопрогулкам и экскурсиям, и готовлюсь к новым трансляциям. Впереди у нас теннис, хоккей. И много-много всего интересного. С любовью-то душой. Извините. Пока! Олежка с вами. Вез комодно прибатый.